Далі поговоримо про економіку. Наш гість радник прем'єр-міністра з податкових питань Олександр Кірш. Пане Олександре, доброго ранку, вітаю вас на Доброго ранку. Будемо сьогодні говорити про багатостраждальний наш податковий кодекс і зміни до податкового законодавства. Але для цього... Ну, треба найперше зрозуміти, от ми вже півроку живемо, здається, в новій державі. Ну, так хочеться вірити. Але якихось рішучих змін або реформ ми досі не відчули. В чому тут проблема? Все це так відбувається через події на сході, чи все ж таки відсутність якоїсь єдності в уряді у верхівці нашої держави, в чому тут проблема? Влияє все. В першу чергу, звісно, війна відвлекає от налогів, тут нікуди не йдеться. Але з іншої сторони, хоч війна налогів і відкликає, імені вона заставляє побыстріє вносити. изменения в законодательство для того, чтобы страна была экономически мощнее, потому что без экономической мощи не обойдемся, а привлекать инвесторов и развивать экономику можно только с новыми налоговыми нормами. Что касается разного взгляда людей в правительстве, то я думаю, как скажет премьер-министр, так и будет. И как бы задача советников, чтобы премьер-министр давал такие советы, такие указания, которые действительно полезны стране. Каким будет это уновление этого податкового законодательства? Авства, бо це завжди зазвичай, і вже історія це показала. Це така, ну не просто дуже небезпечна тема. Тут дуже багато спекуляцій. Скользка, проблем. скользка тема. Це правда, Главне – простота. чим проще, тим лучше. От, наприклад, єдиний налог. самое mm -hmm. простое, что может быть, от оборота посчитали, заплатили, и в награду за простоту единоналожники платят даже больше, чем платят аналогичные предприятия на общей системе. То есть на общей системе там где-то полпроцента налоговая нагрузка процент, а наложники платят 3 или пять процентов в обмен на простоту, что меньше держать бухгалтеров, что меньше вероятность проверок и штрафов и прочее-прочее. Mm -hmm. То есть за простоту народ готов даже больше платить, поэтому чтобы Налогов было меньше. Сохранить единый налог. И, кстати, по единому налогу обещают снижение ставки. Чтобы было не 3, как сейчас, не 5 и не 7, а чтобы было и даже для тех групп, где высокий оборот угу. до 20 миллионов, чтобы единый налог составлял, такая сейчас идея Минфина, 2 процента плюс НДС, либо 4%. То есть речь идет о достаточно серьезном снижении единого налога, о том, чтобы меньше было налоговых проверок, или чтобы их для единоналожников вообще не было. То есть наконец-то правительство потихонечку разворачивается лицом к единому налогу и должно провести это через кодекс. Ну вот вы сказали слово потихонечку. Хочется зрозумить, как это самое в часе будет отбываться. Я знаю, что уже есть какие-то проекты, изменения до законодавства. Какая сейчас его доля, на каком этапе це все остановилось, и что встыгнуть до еще этого склада парламента, да, как это все попросило? Да, да, видимо, примет этот состав парламента, а когда измененный кодекс будет действовать, может быть, с 1 января будущего года, а может быть, если получится все сделать оперативно, и с 4 квартала этого года. Так или иначе, в 2015 год мы уже наверняка войдем с новым налоговым кодексом, который будет из старого получен не столько изменением, сколько отсечением лишних разделов, лишь налогов, которые не столько дают денег, сколько отнимают времени и с облегченным единым налогом. Я очень на это надеюсь, потому что единый налог это не только простота, это не только высокая налоговая нагрузка, это еще и самозанятость. Дают работу себе и другим. Угу. И именно единоналожники выпускают дешевые товары, поэтому их нужно стимулировать. Я надеюсь, что эта идея пройдет через кодекс, что единоналожников не будут третировать, а наоборот будут им снижать ставку, уменьшать проверки, чтобы простота стала основной чертой украинского законодательства. Пока, к сожалению, наоборот. Ну, это правда. Взважаючи на саму сумму загального податки податки, на кількість дрібних, из яких складається власне це оподаткування, є шанс, що их кількість и сумма зменшиться пропорційно, ну, їх просто стане меньше? фактично. Просто налогов станет меньше, некоторые налоги объединят угу. э, в большие, как бы, которые будут складываться из нескольких. В любом будет... случае, это облегчит администрирование. Что касается суммарных изменений, то, видимо, несколько будет за счет того, что какие-то налоги просто упразднят, несколько будет меньше, но не уменьшение налоговой массы ключевой элемент реформы. Собственно, бизнес и не просит. Давайте снижать налоговые ставки. Все понимают, что когда кризис, когда война, когда абсолютные налоговые планы растут, уменьшать ставки, ну как бы бессмысленно. Вот скажем по прибыли. Уменьшили ставку. Было 25, стало потом 23, 21, 19, 18. Но никто же с тени не вышел. Понимаете, если бы сразу бах, было 25, стало 18. Может быть, кто-то бы вышел бы из тени угу. в ответ на такое снижение. А когда потихоньку... Резали хвостик этой кошечки 25, 23, 21, 19, никто не вышел. А между тем налог упал. Причем не просто на 7%, это 7% пунктов, а в процентах это 28%. Налог снизился ставка, а собрать нужно больше. И получается, что мы тем самым загоняем налогообложение из легальной сферы в нелегальную. Раз собрать нужно больше, при меньшей ставке, значит налоговая должна выкручивать не только руки, а и все остальное. То есть вы считаете, что э, снижение процентной ставки податки не нее способом вывода? Нет, выведения администрирование. Цены. Смягчать администрирование. Чтобы законодательство было для всех одинаково. Чтобы не было такого порядка, как сейчас, когда в кодексе черным по белым написано, Э, ну, не совсем черным по белому, такой смысл, что не вы покупали это разъяснение, не вам его и танцевать. В кодексе сказано: разъяснение носит индивидуальный характер, кроме обобщающих налоговых консультаций. Угу. И получается так, что освобождает от ответственности того, кому адресовано это разъяснение. А другому точно так же уже нельзя. Но это же чистейшая коррупция. Конечно, это нужно убирать, когда одним можно, другим нельзя. Это беспредел, и такие вещи нужно убирать. Так вот, это можно убрать без ущерба для государства. Родины на этом ничего не потеряют. Потеряют чиновники. Им нужно запретить давать разъяснения, которые действуют задним числом. Законы задним числом нельзя. А разъяснения можно. А дьявол же прячется в мелочах. Что-то разъяснили, и оказалось, что до сих пор все делали неправильно действует это разъяснение не с того момента, когда вышло разъяснение, а с того момента, когда включился тот нормативный акт, который разъясняется. И получается, мы в некоторых деталях еще и не знаем, как облагался 2014 год. Вот это нужно отменить. Индивидуальное разъяснение, действующее задним числом, чтобы все, в общем-то, из кодекса вытекало четко и понятно. А для этого нужно, чтобы он был проще. Чем проще, тем меньше мутной воды, в которой можно найти Ну, тем больше, не меньше рыбу. участников процессу из вырешения этих пытаний, ну, как минимум. Еще один пункт, давайте вот по пунктам пойдем. Вы сказали про единый податок, а кроме того, есть еще податок на доданную вартость. Тут, в целом, очень интересно. Останется он, к сожалению, все против, но нужно оставлять. Европа за этот налог, он самый коррумпированный, самый гадкий, с ним больше всего проблем, с возмещением, никуда от этого не деться. НДС останется, все против, но нужно оставлять. Европа сказала, надо все. Хотя в Америке, кстати, его нет, в Японии его не совсем есть. Тоже, причем, понимаете, вот, если бы один налог годился для всех стран. Не нужно было бы вообще изобретать для каждой страны свое законодательство. Взяли себе самые лучшие все страны и все. И все. Но в том-то и дело, что вот НДС этот нормально работает в нормальных странах, а у нас он имеет свою специфику. Специфика НДС в Украине в том, что если в нормальных странах он работает на бюджет, то у нас какое-то время бюджет работал на НДС. А сейчас... Мне денег на возмещение, чтобы возмещать, нужно вводить спецсчета, омертвлять оборотные средства. Это ужас. Но остается, к сожалению, НДС. Ничего хорошего не скажу. Это будет и в обновленном этом проекте? Будет, будет, будет и НДС. Легче будет с единым налогом, но НДС, к сожалению, тоже остается. Ну, никуда не деться. Ну, вот еще, говорят, из проблем, которые все равно залишаться, это офшорные схемы, связанные с коштами. то украинский бизнес без этого не может, без этого не может функционировать. Когда за это... Ну, борьба будет все будет движение и в этом направлении тоже. То есть, ну, не такое резкое, как хотелось бы. Такое впечатление, что в стране есть некий негласный социальный договор, который проходит через все смены власти, через все революции и контрреволюции. Ну, Вам офшоры, нам единый налог. Типа богатые решают свои проблемы через офшоры, а мелочь всякая через единое наложение. Поэтому в какой-то степени возможность офшоризации будет оставаться. Но наша задача, в том числе и как советников, прилагать все усилия к тому, чтобы в кодексе были дополнительные пальцы в колеса тем, палки в колеса тем, кто в общем-то стремиться обналичивать и решать свои налоговые проблемы через офшор. У меня была оговорка по Фрейду: пальцы в колеса. Это уже в том смысле, что в общем-то общем мы и кое-чем и рискуем, когда даем такие рекомендации, которые могут поколебать благополучие олигархов. Ну никуда от этого не деться. Всегда, если стране хорошо, значит олигархам плохо, и наоборот. Ты говоришь про то, что старые схемы настолько завожают введению этих новых схем. Настолько я вашу. Старые он привычки. Уже не привыкли его? не платить. Понимаете, привыкли э, обналичивать. Привыкли через площадки или через какие-то другие каналы. Привыкли через офшоры. И теперь уже трудно отучивать от этого. Вот если бы только сейчас переходили, только начинали строить этот строй, было бы хорошо. А так уже завелась некая украинская ментальность налогоизбегания. Уже появились некие привычки. И теперь с ними предстоит бороться. Ну вот как зарплата в конвертах. Так законодатель же. сам виноват. Ну что он сделал? Он взял где-то процентов 35 единый социальный взнос на зарплату, угу. а при этом сказал, что сверх 21 тысячи нет социального взноса. И получается, заработал, допустим, Ахметов честным трудом миллион. С первой 21 тысячи заплатил все же положено. С остальных 979 только налог захода физических лиц. ЕСВ с него уже нет. Раз так, раз бомж платит больше, чем олигарх, то народ оформляет зарплату на шефа. Все на шефа, а он потом делится, выдает уже в конвертах. Так вот в этом случае уже и экзот не действует. Шеф просто скажет любому, кого хочет уволить. За сколько расписываешься, столько и будешь получать. Но народ на это все равно идет, потому что колоссальная налоговая экономия. И вот здесь новый кодекс с этим уже борется. Во-первых, уменьшается ЕСВ сверх минимальной зарплаты, а то всех оформили на 1218 mm -hmm. или на 1220 и все. Так вот с 1218 будет нормально ЕСВ, а дальше он Будет меньше, щоб не боялись показувати зарплату вище мінімальний. З іншого боку, НДФЛ буде расти, і виходить, не дуже смисла все на шефа. Дякую, пане Олександре. Ми будемо стежити за змінами і за розвитком подій у податковому законодавстві. Дякую, Дякую. що завітали сьогодні зранку до нас. Спасибо.